Вот такой короткий набросок сегодня, буквально вот пастелью. Кстати, неплохая сонет, мягкая пастель. Вот. Уже прям становится холодно, поэтому, наверное, заканчивать я не буду. Может, сейчас дорисую быстренько, но уже без съемки, потому что или одно, или другое как-то одновременно не получается. Ну, в общем, такие коротенькие несколько набросков сделаю.